Всем привет, владельцы марки Volvo. Сегодня у нас Volvo XC90 с гибридной установкой 2020 годов выпуска. Ранее мы снимали видео по замене механического нагнетателя. В принципе, можем показать отдельно, как он выглядит. Вот так он выглядит у нас. Примерно вот так, в таком положении он у нас устанавливается за двигатель со стороны выпускного коллектора. В чем, собственно, вся соль проблема была? С некоторого времени клиент начал замечать, что на перегазовках у него какой-то такой завывающий звук. Выдвинули предположение, что дело в самом нагнетателе. Собственно говоря, человек ездил в профильный сервис, точнее к дилерам, и они вроде бы как тоже эту информацию подтвердили. Но впоследствии выяснилось, что все-таки диагноз был неверен. Дело оказалось не в механическом нагнетателе, а в чем сейчас мы вам расскажем. А дело оказалось, как вы уже, наверное, можете понять, в турбонагнетателе. Точнее, мы решили его снять и посмотреть, что с ним происходит. К слову сказать, со слов клиента, нареканий по турбонагнетателю у него не было. То есть не было никакого масложора, не было никаких кодов неисправности, что в принципе как бы агрегат работал безупречно. Но вот был такой завывающий звук на перегазовке. Со стороны холодной части там было все в идеале, но когда мы сняли, мы поняли, что мы проделали данную работу не зря, так как у нас сама крыльчатка горячей части была вся в таком вот плачевном состоянии. Вот. Такое ощущение, как будто ее погрызли мыши. То есть на лицо был такой явный перегрев. И эту версию нам подтвердили ребята, которые занимаются непосредственно переборкой турбин. В процессе уже общения с клиентом мы выяснили, что да, он бывало, что таскает какие-то там лодки или что-то такое подобное. Также бывало, что у него был трассовый режим со скоростью более 200 км в час. Ну и плюс ко всему, как мы выяснили в разговоре, что клиент не любит менять масло в двигатель с периодичностью 10 тысяч, что мы настоятельно рекомендуем всем вам делать. А меняет его через 15, а то и 20 тысяч километров, что, конечно, может впоследствии привести к тем или иным последствиям. Вот это, опять-таки же, те части, которые нам отдали, турбины. Вот эта крыльчатка у нас была холодной части, но она условно, можно сказать, в идеале, да? Ну а горячая, как мы уже показывали, она вот вся такая вот, как будто мыши погрызли. Ну, соответственно, сопутствующие какие-то детали тут тоже поменяли, там плавающие подшипники, прочее упорные. Все, наша задача теперь состоит в том, чтобы установить это все на свое место, все собрать, собственно, запустить, да, и проверить, чтобы звука уже подобного изначально, который был, не было. Собственно говоря, из-за этого мы и начали весь этот ремонт. Но начнем потихоньку. Хотели показать вам, в каком состоянии находится катализатор. Вот сможете вы понять и увидеть, нет. В принципе, вот в зеркало смотреть, на вид вроде бы в неплохом состоянии. Итак, турбонагнетатель мы установили, поменяв все у нас, получается, прокладки, которые требуются. Также поменяли все резиночки вот на этом патрубке. Так, теперь нам осталось установить теплозащиту, и в принципе будем устанавливать механический нагнетатель. Итак, теплозащиты установлены, все стоит на своем месте. Ну что ж, осталось нам только механический нагнетатель.
сюда установить. Итак, подведем итоги. Мы все дособрали, уже, к слову сказать, запустили, проверили. Шум пропал, что нас не может не радовать. Ну и в оконцовке, что хотелось добавить. Мы уже, конечно, не стали утомлять вас тем контентом, что снимать, как это все дело происходит, весь технический процесс, в частности установку, так как мы уже, в принципе, до этого выкладывали подобное видео. Что конкретно хочется сказать по эксплуатации автомобиля с турбонаддувом. Ну, в частности, берем нашу модификацию. Масло менять в двигателе, конечно же, рекомендуется лучше каждые 10 тысяч. Фильтр воздушный тоже не будет лишним, потому что нами замечено, что через 20 тысяч пробега он, конечно, уже довольно-таки становится грязным, и так как с внешней и с внутренней стороны. Это лишь свидетельствует о том, что какие-то мелкие крупицы и частицы попадают уже во впускной тракт. Так, что еще? После длительных каких-то интенсивных поездок лучше постоять пару-тройку минут на холостом ходе, чтобы ваш турбонагнетатель остыл. Ну и, конечно же, стараться особо сильно не перегружать. В принципе, наверное, на этом и все. Ну, вы пишите ваши комментарии, задавайте вопросы, делитесь вашим опытом. Всем пока, до новых встреч.